Здрасте, здрасте, братики-акробатики. С вами снова опять ваш любимый автомеханик. И в этом коротком видео я вам расскажу, как быстро и качественно избавиться от назойливого и противного скрипа тормозов. Check this out. На любых дисках, которые прошли 20 тысяч и больше, по краям образуется вот такая небольшая фасочка, из-за которой, собственно, и появляется этот противный писк. Вам просто надо снять перед каждой установкой новых тормозных колодок эту фасочку, и все, писка не будет. Так, братики-квадратики, самое главное не забыть промазать и прочистить пазы для направляек, для того, чтобы у вас не было дальнейших проблем с закисанием суппортов. Проконтролируйте или промажьте. Anyway, whatever. Полчаса времени, и у вас больше ничего не скрипит и ничего вас не бесит. Подписываемся, ставим лайки и всю вот эту лабуду в колокольчик. Данкишон, не благодарите.